Попрыгунья стрекоза лето красное пропела, оглянуться не успела, как зима катит глаза. Помертвело чисто поле, нет уж дней здесь светлых боли, как под каждым елистком был готов и стол, и дом. Все прошло зимой холодной, нужда, голод настает. Стрекоза уж не поет, да кому же в ум пойдет на желудок петь голодный? Злой тоской удручена, к муравью ползет она. Не оставь меня, кум милый, дай ты мне собраться силой, и до вечных только дней прокорми и обогрей. Кумушка, мне странно это, доработал ли ты в лето? Говорит ей муравей. Да того ли, голубчик, было, в мягких муравах у нас песни резать всякий час, так что голову вскружило. А, как ты? Я без души лето целое все пела. Ты все пела, это дело, так поди же попляши. Попрыгунья стрекоза. Я ж сказала тихо. Папа. Попрыгунья стрекоза. Лето красное пропило. Голос пропила. Как зима катит в глаза. Шо? А? Нет уж дней здесь светлых боли. Ну вот. Ты все пела, это дело. Так поди же, попляши. Что ржешь-то? Папа с телефоном приезжает, и она... Помертвело чисто поле, нет уж дней этих светлых боли, как под каждым елиском был готов, дал и дал. Все.